поэмы Роберта Рождественского «Моя любовь». Поэма началась в груди, грудь разорвать грозя. Теперь ее, как ни крути, не написать нельзя. Я ею бредил по ночам, берег ее, как жизнь. Я на руках ее качал и повторял: «Пишись, пишись!» я требовал, но мне ответил ворох строк: «Постой, а был ли ты в огне, месил ли пыль дорог? Встречал ли ты в атаке смерть, привык ли ты дерзать? И так ли знаешь жизнь, чтоб сметь о ней другим сказать? Сердце, а что я знаю? Ты подскажи мне тихо. Знаю, что на Алтае было село Косиха. Было село, я знаю, крошечного значения. В речке вода парная, после грозы вечерней. Сердце, а что я помню? Лес голубой стеною, помню, уходят кони через село ночное. Помню еще я, мама на руки поднимала. Сердце, а это ж мало, это же очень мало. Возле глухой ограды чуть шелестит отава. Сердце, а может, правда, я не имею права? Пусть затихая песня будет на жизнь в обиде. Что расскажу я, если так еще мало видел?